Всем привет, дорогие мои подписчики YouTube канала, с вами я, Никос Хашалом, как Никита. У нас дата уже 3 декабря 2020 год, правильно, воскресенье. Вот. А теперь будем снимать правильно выживание на острове, часть 18. Не забудьте подписаться и поставить лайк. Вот. Нажимаем играть. Раз, два, три. Начинаем выживание на острове, 18 часть. Начинаем. Вот. Вот мы были здесь. Смотрели мы. Вот смотрите, мы крафтили такую шапочку. Вот такая. Вот, смотрите, такая шапочка. Вот, посмотрим еще. Может, мы еще. Так, может, мы еще что-то найдем такого хорошего. Вот. Итак. Так. Так, вот тут что тут у нас? Так, тут слитки. Покушать нам не надо. Так, а что? Юбочка. О, так. Это килочка у нас такая. И слитки. И веревочка немножко. Чем мы из этого еще мы что-то искать из одежды? О, футболочку. Я лучше футболку. Вот. Ботиночки. Какие крутые. Так. О. Во какой. А вот теперь я хороший какой. Молодец я. Угу. Так. Какое? А мы спрыгнем, если я не правильно, то давайте спрыгнем. Кирочка. Будут. Да. Раз. Раз. 3, 4, 5. Это я. Веревочка. Все. Так. Камушек. Там можно камушком кидаться? Если можно. Да нет. Посмотрим мою стрелу. Давайте я вот так. О, веревочка какая. О. Стелла как-то идет, ничто не так. Так. Угу. Ладно, давайте скопаем ресурсы. Вот это какой камень гигантский. Дай нам что-то покушать. Дай, батишка. Какой камень? Послушный, блин. Сколько минут буду ломать и наломать вообще. Ну да. Сколько минут? О. 4 минуты. Я вот так поставлю просто. Запись не закрыл. Так, сколько камня? 50 камней. Чё скатить еще надо? Да лома вообще. Оружие какое-то. Да, тут много этих вещичек, блин. Да. Тут много. Очень много всего. Вот это вещички не дают.
колодец. А может я скапчу? Но мне не надо. А то я не хочу себе потратить какие-то ресурсы походу. Вот топорчик, кирочка и стрела. Так, а давайте посмотрим вот этой. Как она работает. Ой, ой, это удочка. А мы можем на удочку рыбу Не так. Мы можем на удочку рыбу половить. Ну, половить. Давай, оп. Так. Блин, надо здесь. Надо рыбу не спугнуть, а то сейчас убежит, чем с собой убежит, так. Вот так. Так. Ну давайте искать доски. Оу. Оу, оу. Оу, щет. Та-дам. Так, о, не половил. Блин. Недосадок. Что мне скрафтить из этого еще можно скрафтить? Так, это у нас оружейный стол, не стол. Да. А можно скрафтить огонь? Что будет, если скрафтить огонь? Посмотрим. Я скрафтил вот. Так, вот он. Места нет, блин. Так, значит, это выкинем. Это возьмем. Так. Вот как это будет. Так. Как... Так. Ой. Так. Она чем-то красным показывает. Это, конечно, да. Все. А, во, не... А, во, сейчас я... Так, сейчас. Мы тебя поставим на хорошее место. Так, ага. Блин. А, вот что, так что ли? Блин. А, вот, сейчас. Так, сейчас. Мы что, будем лечить с этим? Будем лечить с печкой. Во! Та-дам. Так, еда. О! Мясо. Хорошо. Я мясо, конечно, не ем. Он такой себе. Так, давайте мы что-то поставим. Зайцем. Давайте возьмем этой. Так. Бананчик. Так. О, скушал. Скушал и все. Так. Пойдем сюда, мы пойдем посмотрим. Так, раз, давайте спрыгнем. Оп. Опа. Как спидранил. Да. Я такой. Вот так. Так. Я хочу взять этот. Блин. Мне нужно взять. Так. Котельную банку. Вот. Это я смотрел. Так. Что? А это? А вот она, котельная банка. Вот она. Так, теперь посмотрим. А можно из этого котельной банки что-то пожать? Посмотрим. Так, все. Да, засвечу. Оп. Где тут моя печь? Где моя тут? Тут много чего-то. Где она там?
О, вот она сейчас. Так, вот. Так. Так, и... Ой. Сейчас. Так, у нас тут жареное мясо. Жареный. Ну, такой себе. Ну, ладно. Давайте прощаться к этому ролику. Вот я скачал. Это похоже как настоящий там. Но это печка, на не печка. Это правильно, костер. Давайте прощаться. Ставьте лайки, подпишитесь на мой YouTube канал и ставьте лайк, напишите комментарий, нажмите колокольчик. С вами Кухашара и всем пока.